Всем здравствуйте! Все знают, что хороший иммунитет помогает противостоять коронавирусной инфекции. Мы об этом слышим ежедневно с экранов телевидения и от своих знакомых. И многие люди сейчас задумываются, как усилить свой иммунитет своих деток. Для того, чтобы даже если мы заболели, или ОРЗ, или вирусная инфекция любой, то наш организм смог справиться и перенести эту инфекцию в легкой форме. И первое правило, конечно же, хороший сон, не менее 8 часов. Потому что плохой сон, нарушенный сон или если его слишком мало, ведет к нарушению и ослаблению иммунитета. И второе правило – это прием витаминов и минералов, которые нам должны поступать с хорошей, качественной едой, с овощами, фруктами, с хорошим мясом, да. Но, к сожалению, скудное питание у 90% населения ведет к нарушению и упадку иммунитета. Наша компания Primaflora производит витаминно-минеральные комплексы на 100% натуральной основе, в отличие от аптек, где в витаминах много синтетики, красителей и кроме действующего вещества куча дополнительных добавок и разных искусственных наполнителей. И вот какой же продукт нам подходит сейчас, в этот период вирусный, с компанией Primaflora? Первое – это китайский рецепт. Китайский рецепт – это уникальный препарат, это один из таких даже брендов нашей компании. Он очень повышает иммунитет и сопротивляемость организма к вирусам, выводит токсины, очищает кровь и снижает жар, убивает вирусы и бактерии, которые есть в нашем организме, снижает их размножение в крови. Также снижает сахар в крови и выводит холестерин. Здесь китайские грибы, которые везутся к нам прямо из Китая, это шиитаки, майтаки, рейши, кардицепс и химемацутаки. То есть сильнейший иммуномодулятор и онкопротектор. Следующий препарат – это капли экстракт бетулина. Бетулин – это целебный компонент из коры березы. Он антивирусный, особенно влияет хорошо на вирус герпеса. Бетулин защищает клетки печени от повреждений различными химическими радиоактивными веществами. Почему очень важно и хорошо принимать людям, которые после болезней, которые после фармпрепаратов. Также бетулин способствует выработке собственного интерферона при вирусных инфекциях. Усиливает фагоцитоз. Это когда специальные клетки крови захватывают и поглощают вирусы и чужеродные бактерии. Эти клетки в нашем организме называются фагоциты. Они активно перемещаются по крови и содержат в себе большое количество активных веществ. Также бетулин активизирует клетки, которые выводят антиоксиданты и убивает онкоклетки. Следующий – это экстракт прополиса. Прополис, что о нем говорить? Многие знают, что прополис – это кладезь витаминов, минералов. Во-первых, здесь вся таблица Менделеева, которая нужна человеку для нормальной жизнедеятельности. Поэтому его можно для профилактики просто так, деткам, взрослым, с утра на водичку принимать, независимо от времени года и от погоды. Также содержит много кальция и много аминокислот. Питает клетки, которые борются с вирусами. Используется также прополис при гайморитах, при отитах, хронических ангинах, при бронхитах, пневмониях, туберкулезе. Повышает иммунитет и снимает воспалительный процесс. Также у нас есть мать мачеха и экстракт ромашки. Это такой коктейль, который можно принимать 5-6 раз в день на водичку или просто под язык, даже когда мы заболели или для профилактики. Мать мачеха, она противовоспалительная и отхаркивающая. Очень классно при кашлях, для того, чтобы отходила мокрота. А ромашка, она противовоспалительная и противомикробная. Это природный антисептик. В наших каплях, хочу напомнить, нет ни спирта, ни сахара. Поэтому можно принимать и маленьким деткам, и людям, у которых сахарный диабет, и людям, которые за рулем, потому что нет спирта. Всем категориям людей принимать можно. Следующий препарат – это экстракт исландского мха. Вот такой в капельках. Это уникальное растение, которое содержит в себе, представляет точнее собой и гриб, и водоросль одновременно. Он содержит в себе очень много микро-макроэлементов, таких как железо, медь, марганец, титан, никель, хром, бор, много витамина С, много витамина В2. Поэтому он полезен и взрослым, и деткам, даже не в период вирусных инфекций.
Он считается также противовирусный и общеукрепляющий. Хорошо подходит при всех заболеваниях дыхательных путей. Губителен для стафилококка и стрептококка. Поэтому, если у вас частые отиты, ангины, вам нужно принимать 5-6 раз в день, просто рассасывать его под языком. У кого проблема с щитовидной железой, у кого дисфункции с щитовидной железы, так как содержит много йода, очень хорошо работает с щитовидкой. И также рекомендуется исландский мох для людей, которые курят и которые употребляют алкоголь, потому что исландский мох очень сильный чистильщик организма, выводит токсины и шлаки, которые влияют плохо на наш организм. И следующий это древо жизни, продукт в капсулах, так и называется, иммунитет. Это очень сильный иммуномодулятор, он борется с вирусами, точнее повышает ваш иммунитет, и сопротивляемость вашего организма к вирусным различным инфекциям. Он содержит в себе много расторопши и астрагала, за счет чего очищает хорошо печень, очищает хорошо кровь, содержит много селена и цинка. Также здесь есть растение, которое называется кошачий коготь. Это сильный иммуномодулятор. И также есть здесь элеутерокок в составе. Я хочу вам сказать, что наши препараты просто уникальные, так они не содержат ни спирта, ни сахара в составе. Они имеют очень высокую концентрацию, в отличие от аптечных препаратов. Я просто вам рекомендую, что укрепляйте свой организм правильными препаратами и сохраняйте свое здоровье и здоровье своих детей с нашей компанией. С вами была двойной брендовый директор компании Примафлора Кульганская Анна. Любви, здоровья, счастья и добра.